это чуть-чуть стыковку сделали, вот так вот, как тут. Вот, стык-стык. Вот, стык-стык. Сделали Вот, ремонт, тут сильно. а он от брак. Видно стик. Господи, треба дзвонити спеціалістам тепер. Ну що це за фігня? Это дом кирпичний. Тут оце зробили тільки ванну. Ремонт в ванні. Вот это двері. Такі поставили. Ну, понятно, стояли вот такі, представте, солдеповські ще двері. Як получили у 89-му году дом, обклеїли його під дерево, типа раніше була модна пленка, так вот это оно и было. Теперь вот это все современно. Конечно, двери это некачественные, все что на бумаге обклеено. А вот это сделали. Была у нас тут ванна отдельно, туалет отдельно. Разбивали мы стенку и выложили. Сделали такой ремонт в ванной. Убрали ванну, сделали кабинку. Ну, тут мне не нравится. Да, делали дуже долго, делали 6 недель. И погрешностей очень и очень много. Приклеили вот уголок, а воно ж это ребристое, и не везде надо пристає. Ой, короче, тут хорошо сделали это. Так вот, ниша большая, хорошая. Ой, господи. И теперь мы наводим порядок. Те комнаты уже закрывали более-менее чисто, а тут пили, вони що ти кушали і все. Это страх Господний. Вот, яка пылище. И это везде. Это мы уже сверха помыли. И теперь доходим. Будем открывать шкафы, все в шкафах перемывать. В общем, вот так. После ремонта работы очень и очень много.